После ремонта у нас остаются строительные материалы, которые жалко выбрасывать. Что-то я переборщил. Я сам соображу. Хе-хей! Мне нужен карандаш. Гулять-то гулять. Всем привет! С вами я, ведущий рубрики Workhack Алексей. И мы продолжаем в нашей мастерской создавать интересные и полезные изделия. Как часто после ремонта у нас остаются строительные материалы, которые жалко выбрасывать? И я предлагаю вам новые решения для их применения. После строительства дачи у меня остался материал XPS Carbon Eco от компании Технониколь, который я использовал для теплоизоляции фундамента и цоколя дома. А сегодня этот материал поможет мне сделать портал для домашнего камина. Из инструментов нам понадобится рулетка, маркер, строительный нож, пистолет для пены, клей-пена для пенополистирола. Из материалов нам понадобится XPS в листах в количестве 6 штук, XPS в брусках в количестве 6 штук и декоративный молдинг двух видов в количестве 2 штук каждого. Первым делом мы отрезаем заготовки необходимого нам размера. Все размеры я укажу в чертеже, который прикреплю в описании под этим видео. Первым делом от листа XPS мы отрежем четверти, которые предназначены для укладки этих листов. Теперь, после того, как лист наш стал прямоугольным, мы берем рулетку и маркер и отмечаем необходимый нам размер. Далее нам нужна линейка. В моем случае это обрезок МДФ. И с помощью строительного ножа отрезаем лист. Детали основания готовы. Теперь приступаем к изготовлению боковых частей. Кстати, XPS очень удобный материал для обработки. Он не крошится, не пылит, и вы очень легко можете дома его обрабатывать сами. Кстати, ребята, Workhack, если вы не очень ровно отрезали XPS, то не расстраивайтесь. Он очень легко обрабатывается наждачной бумагой. Итак, все наши детали готовы, и можно приступать к склейке. Для этого нам понадобится клей-пена и пистолет. Для удобства сборки я пронумеровал все детали, и все эти номера вы можете найти в чертеже, который я прикрепил к видео. Первым делом мы склеим основание. Для этого я возьму деталь под номером 1 и под номером 2. На деталь под номером 2 я наношу пену и приклеиваю ее к детали номер 1. Таким же образом мы поступаем и со следующей деталью. Для того, чтобы спозиционировать деталь ровно, нам необходимо отметить расстояние от краев. В моем случае это 4 сантиметра. Именно такого размера будет потом декоративный молдинг, который ляжет в это место. И пока наше основание высыхает, я приступаю к склейке боковых частей. Для этого я беру детали под номером 3, 2 детали под номером 8. И такое действие повторяем 2 раза, потому что у нашего камина 2 боковых части. Большие боковые части мы склеили, теперь приступаем к склейке маленьких. Для этого я беру детали под номером 6 и под номером 9. И повторяем это 2 раза. Пока сохнут наши детали, мы можем приступить к украшению нашего основания декоративным молдингом. Для того, чтобы отрезать наш молдинг, мы прикладываем его в то место, где он будет находиться, и отмечаем крайние верхние точки. После чего мы должны отпилить этот молдинг под углом 45 градусов. Сделать это можно либо в стусле, либо в моем случае на торцевой пиле. Первое основание мы сделали. Теперь повторяем то же самое со вторым. Итак, молдинги я отпилил, теперь я должен их приклеить. Я считаю, что лучше это сделать на монтажный клей.
Молдинг я приклеил и фиксирую его малярным скотчем. У нас уже есть водопад и камин. Я вот все думаю, что делать дальше. Если есть идеи, пиши в комментариях. Пока наши молдинги сохнут, мы продолжаем склеивать боковые части камина. Для этого мы берем склеенный бок и деталь номер 4. На всякий случай тоже фиксирую с помощью скотча. И эти же действия повторяем со вторым боком. После склеивания больших боковых частей то же самое мы повторяем с маленькими. У нас это номер 6 и 9 и номер 7. И пока наши детали сохнут, я возьму деталь под номером 10 и сделаю в ней П-образный вырез. Примерно вот такой. По размерам у нас получается 230 мм от каждой стороны откладываем и 5 сантиметров в глубину. В этих местах будут находиться наши брусочки, которые размером 5 на 5 сантиметров. Создание такого камина – процесс творческий, поэтому вот эти все размеры достаточно условные, и каждый может вырезать так, как ему нравится. Подравниваю те кривые части, которые не удалось ровно отрезать, и наждачечкой доработать. Продолжим склейку наших боковин, точнее уже полуфабрикатов. И это же самое мы повторяем со второй стороной. Дальше то же самое мы повторяем с верхними деталями. Сейчас я приклею к основанию бока от камина. И, кстати, еще один ворхак. Для того, чтобы более точно спозиционировать эти детали на основании, мне понадобятся кусочки проволоки, которые я воткну в основание и сверху на них одену бок камина. Для этого я размечу центра наших угловых кубиков и именно в этих местах и буду устанавливать проволоку. То же самое повторим со второй стороны. А теперь по этим участкам пройдемся пеной и установим наши бока. Итак, боковые части я приклеил, и теперь в качестве декора добавлю еще брусочки под номером 8 вот в эти места, спереди и сзади. А сейчас мы вклеим заднюю стенку у камина. Наш камин уже начал приобретать свою окончательную форму, и я опустил его на пол для того, чтобы мне было удобнее работать. Следующим этапом я беру 10-ю деталь, это наша промежуточная крышка, и клею ее к камину. Опять-таки для того, чтобы спозиционировать, мы возьмем кусочек проволоки и воткнем ее в крышку. Мы клеим продолжение наших боковых частей камина. Это детали под номером 7, 9, 13. И, кстати, друзья, если вы делали что-то подобное у себя дома, напишите, как у вас получилось. Следующим клеим деталь под номером 5. И финальным этапом мы устанавливаем крышу. И для того, чтобы все это у нас плотно прижалось и склеилось, мы поставим сверху груз. Да, совсем забыл, мы должны еще установить одну детальку. Заключительную. Ну что же, пена наша подсохла, осталось приклеить декоративный молдинг и зашпаклевать неровности. Ну вот, практически все готово. Осталось дождаться, пока высохнет краска. Декорировать камин вы можете по своему вкусу. Главное, внутрь не помещайте огонь. Наш выпуск подходит к концу, но не забываем про розыгрыш.
Итак, его условия. Подписаться на канал «Мастер-класс». Придумать идею воркхака с использованием материалов компании «Технониколь». Прислать описание идеи и ссылку на материал на нашу почту до 15 августа. Мы реализуем 3 самые креативные идеи в выпусках воркхаки. Автор идеи выпуска, который наберет наибольшее количество лайков, выиграет главный приз – iPhone. Остальные участники получат по 10 000 рублей. Победитель будет объявлен 15 октября.